Я не обзор, ничего не делаю. Просто типа похвастаться. Вот приобрел такую штучку. Обзор не буду делать, но вот покажу, как работает. Ну а время покажет, как все. Сразу ты что, не определишь. Вроде так-то все хорошо, люфты, все прекрасно. Вот. Обзор не буду делать. Есть в интернете много про них рассказано. И отзывы есть, и комментарии есть. Так что я просто хвастаюсь, что купил, и у меня есть 1900 ватт. Калибр. Калибр фирмы. Сейчас хочу испытать. Потом я его в стол поставлю, оттуда слабый вытащу. У меня там МакАлистер на 1200. Ну, вот сейчас будут испытывать, что он из себя представляет. Вот такая настройка. Болтается, конечно. Так, фиксирую. Нормально. Где-то полтора будем делать ровись. Вот. Чуть-чуть подвинем. Точной настройки нету. Плохо. Хотелось бы. Ну ладно. Нам не критично. Там больше, меньше миллиметров. Больше миллиметров. Ну вот так, сейчас размечу. На доску закреплю. Будем вот так вот. Каналы для воды будем делать. Пока прервусь. Ну вот так вот тут сделал. Типа бабочки исправил. Ну вот здесь где-то вот провал есть. Я вот видно, наверное. Понадеялся вот на упор. На этот. А он, видите, гуляет. Говоришь, на него надежды нет.
револьверный этот. Лучше сразу выставлять и как-то так. Ну, стационарно удобнее, конечно, тяжелый. Я его туда поставлю. Вон у меня там, видно, там есть. Я покажу. Вот у меня МакАлистер стоит. Он 1200. Этот 1900. Ну, смотрел обзор. Показывать не буду обзор как чего. Там много есть в YouTube про этот калибр. Ну, отзывы такие, что ну вот линейка это. Люди говорят, ну кто-то не пользуется, говорит, мне пофигу. У кого-то там люфт появился вроде как. Но обороты все. Так-то вообще, ну, в итоге вывод там сделал парнишка, он говорит, неплохой. Вот. Неплохой, так неплохой. Поставим туда вниз его. И это. Время покажет. А руками работать тяжело. Тот полегче будет. Буду тем работать. Вот такой вывод у меня. Это сугубо мое такое мнение.